Порядка там трети школ все еще не имеет нормальных туалетов. Стареющий вождь не желает этого слышать. На нас ему чихать абсолютно. И российский бюджет он воспринимает как свой личный бюджет. Чем это может закончиться? Параличом власти. За первые 15 лет правления Путина количество больниц в России сократилось ровно в 2 раза. Происходит расплата за оптимизацию медицины. Я не вижу никого, кто симпатизирует Единой России и Путину. Никого. Людям просто не оставят выбора. Люди выйдут на улицу. Потому что народ злой, потому что народ ненавидит власть. Путин выделил более $1 миллиарда Сирии на гуманитарные цели. Евгений, на ваш взгляд, чем обусловлено это решение? Насколько оно своевременно, учитывая нынешнюю ситуацию в России? Это решение обусловлено тем, что для нынешнего руководства России и, в первую очередь, для президента определяющим являются их геополитические амбиции. И не более того. А наши как бы житейские вот эти нужды для них никакого значения не имеют. Соответственно, мы понимаем, что, например, там в Архангельской области, в Якутии, в Дагестане порядка там трети школ все еще не имеет нормальных туалетов. Там туалеты прямого падения, да, и мы при этом, то есть, выделяем. Вот, да что там Архангельской области, вот 3500 жителей Косино-Ухтомского района Москвы, одного района Москвы, 3500 не имеет канализации и водоснабжения. Это мой район, вот мы сейчас в нем находимся, только здесь как бы, скажем так, каменная застройка, да, многоэтажная, есть там малоэтажная застройка. Соответственно, там люди, москвичи, проживают без канализации. Понятно, что в регионах ситуация хуже намного. То есть, и при этом помогать Сирии. То есть, на ваш взгляд, если бы правительство и президент хоть больше в некоторой степени, так скажем, уделяли внимание больше регионам, а не внешней политике, было бы это гораздо лучше. Но все же, почему именно это решение, и почему такое решение принято именно в это время? Я думаю, ему без разницы в какое время. У него вот ход мыслей такой. Внешнеполитическая направленность. Да он живет, он оторван от нас. Ему все равно, что с нами происходит. Он живет в мире там Трампа, Байдена, там Зеленского, кого-то там Макрона, вот Сирии, там Ливии. Вот это его мир. На нас ему чихать абсолютно. И российский бюджет он воспринимает как свой личный бюджет. Или свой бюджет, который он будет тратить на удовлетворение своих геополитических амбиций, а не для того, чтобы россияне жили хорошо. Ему нет до этого дела. Разве ему не докладывают ситуацию о том, что происходит в регионах? Там сейчас ближний круг таков, что он, если и имеет правдивые цифры, он боится об этом докладывать уже. Потому что они понимают, что стареющий вождь не желает этого слышать. Он желает слышать другое. Он о каких-то победах, о том, что вот Россия великая, он великий вождь, все его боятся. Вот это он желает слышать. Если ты будешь говорить немножко не то, но есть риск выпасть из ближнего круга. В этой связи о ближнем круге или не столь ближнем круге Путин отправил в отставку 3 министров транспорта, природы и Минстроя. Будет ли толк от этих перестановок? Нет, конечно, не будет. Ну, нам-то какая разница? Иванов или Петров или Сидоров, никакой разницы нет, система власти никак не меняется от перестановки министров. Тут другой момент, с моей точки зрения, примечателен, а именно такой, что вот это правительство было назначено в январе в этом году, и в этом же году уже меняют не самых малозначительных министров. Это еще не министерская чехарда, но вот что-то, вот какой-то предвестник ее уже ощущается в воздухе. Это нехороший предвестник. Чем это может закончиться? Параличом власти. То, что будут меняться министры, которые не будут понимать, что вообще происходит, что надо делать, некомпетентны. И даже если компетентный какой-то из них случайно окажется компетентным, он не сможет просто ничего сделать, потому что его как временщика все будут воспринимать. И вот они просто не будут вникать даже. Он за год, как он, Кобылкин. Кто такой Кобылкин? Это бывший губернатор Янау.
Вот он стал вдруг министром, как там правильно у них называется, экологии. Он за эти месяцы, он даже не смог понять, что там происходит. Ну, о чем речь? Евгений, по ситуации с заболеваемостью ковидом. Очевидно, что ситуация все хуже и хуже, несмотря на громкие заявления властей о победе над вирусом в августе, несмотря на 2 вакцины, несмотря на бодрые отчеты чиновников, что все под контролем. Вообще, что происходит? Что реально может сделать власть в нынешних условиях для сохранения жизни людей? Происходит расплата за оптимизацию медицины. Основное, потому что за первые 15 лет правления Путина количество больниц в России сократилось ровно в 2 раза, с 10 тысяч до 5 тысяч. Соответственно, мы сейчас пожинаем плоды, система здравоохранения не справляется, это было в Москве, мы помним, что еще в декабре 2019 года Собянин на отчете в Мосгордуме гордился проведенной оптимизацией, что коек стало меньше, что москвичи теперь не валяются, он валяться, это слово он употребил, на койках. Вот, соответственно, мы сейчас за это расплачиваемся. Что делать? Это, безусловно, поднимать зарплату врачам, чтобы туда люди шли сейчас, да, и чтобы хоть как-то компенсировать им те риски, которым они сейчас подвергаются. Строить больницы, поликлиники, восстанавливать предыдущие, не сокращать действующие, они сокращаются прямо сейчас во время пандемии, в Москве в том числе. Это проспект Вернадского, дом 101, поликлиника закрыта. В Южном Тушино сейчас будет снесена поликлиника, улица Дуцфлота, дом 4. Это все продолжается, поэтому вот этот процесс нужно остановить, развернуть его, и это спасет многие-многие жизни. Ну и также я говорил вот вчера, например, на градостроительной комиссии о том, что необходимо пересматривать градостроительную политику. Какой смысл в масках, там, дистанционном образовании, каких-то там закрытий клубов, если у вас в метро каждый день давка? Я даже в своих соцсетях специально опубликовал, как дети мучаются на дистанционке и давку родителей этих детей в метро. Зачем эта дистанционка, если родители друг другу все, что можно было, передали в метро, пришли домой и также вот с детьми общаются? Какой смысл-то? Если вы боретесь, ну, боритесь тогда нормально. Если вы имитируете, ну, тогда не удивляйтесь, что жители вас не слушают и не воспринимают вас всерьез. Ну, что-то реальная имитация. Хабаровск. В Хабаровске, несмотря на то, что продолжаются протесты, и одновременно с этим объявлен тендер на охрану временно исполняющего обязанности губернатора Дегтярева. 33 миллиона в год. Евгений, по вашему мнению, что это? Это страх народной любви? Страх и пустая трата бюджетных денег, то есть растрата бюджетных средств. За это вообще надо к уголовной ответственности привлекать, за такие вещи. Поэтому, ну, что тут сказать. Антинародное решение антинародного руководителя региона. Вот, в общем-то, если мы здесь говорим о том, что не то что без охраны, даже без личного автомобиля должен любой чиновник и любой депутат передвигаться. Единственное исключение я допускаю для тех, у кого ядерная кнопка. Да, эти люди как бы должны под охраной находиться. Все остальные должны по улице ходить, чтобы мог к тебе подойти человек и высказать какое-то замечание к тебе. И в этом случае, вот сейчас я здесь нахожусь, здесь акция по раздельному сбору отходов идет. Сейчас можем развернуться, да. Люди спокойно могут подходить, что-то говорить, и иногда благодарят, иногда говорят, а ты вот здесь не доработал, вот у меня такая-то проблема. Все записываешь, стараешься доработать. Это нормально. Почему и так любят критические замечания от жителей, от избирателей, их не надо стыдиться. Это неотъемлемая часть работы. Надо просто их отрабатывать, эти замечания. Почему так любят охрану наши чиновники? Потому что боятся, потому что народ злой, потому что народ ненавидит власть. Дегтярева особенно ненавидит в Хабаровском крае. Поэтому боится. Нет ли у вас ощущения того, что протестная активность в России сошла на нет? На данный момент действительно она на очень низком уровне находится. Виной тому в первую очередь пандемия.
Кто-то действительно боится вируса, и какие-то основания для этого есть, конечно. Кто-то, скажем так, больше под влиянием какого-то психоза общего, на этих масок там постоянных, да, находится. Кто-то боится полиции, тем, что запрещено все. То есть, да, но жизнь, она неумолима. Она становится все тяжелее и тяжелее. И вот эта ситуация, она будет осложняться. И мы видим, что власть вводит дистанционное образование, и в том числе для того, чтобы учреждения социальные перевести в коммерческие. И это как раз может стать, кстати, очень такой серьезной объединяющей темой, потому что это коснется каждого, во всех городах, во всех семьях, коснется всех. И людям просто не оставят выбора. Люди выйдут на улицу. Просто это не сейчас прям произойдет. Это дальше, то есть оно еще должно немножко накипеть. Но сами по себе протестные настроения, они не ушли, они просто не ушли, негативное отношение к власти только усилилось. Это видно. Я даже вот иду с кем-то, вот с людьми разговариваю, с разными, да. Кто-то симпатизирует коммунистам, кто-то либералам, кто-то там националистам. Я не вижу никого, кто симпатизирует Единой России и Путину. Никого. Когда последний раз вы видели этого человека? Кто бы симпатизировал? Честно. Я не могу этого вспомнить. Ну, это как-то, наверное, еще до выборов было в Мосгордуму. К белорусским вопросам, Евгений, если можно, несколько слов. Из последних событий трагических в Минске умер избитый до состояния комы активист Роман Бондаренко. Евгений, как вы думаете, этот террор и бандитизм, если так это можно назвать, когда-нибудь закончится в Беларуси? Конечно, закончится. Но вопрос времени, я думаю, ближайших месяцев в любом случае белорусы победят. Это исторически уже неизбежно. Я думаю, даже сам Лукашенко уже это понимает. Вопрос просто, как он уйдет, с гарантиями, без гарантий, с кровью, без крови. Ну, то есть уже не с кровью, без крови, а с каким количеством крови он уйдет. Да? Вот так, наверное, уже вопрос стоит. Все-таки вы думаете, что будет ужесточаться? В ближайшее время, да. В ближайшее время он, очевидно, в отставку не уйдет. То есть он хочет как-то это красиво уйти. Видимо, вот он сам, в идеале, наверное, передать там кому-то из своих родственников власть. Но я уверен, что белорусское общество этого не допустит и все равно победит. Потому что сейчас он сидит только на штыках. На штыках долго нельзя сидеть. Мы помним эту известную фразу, да. На них можно побеждать, убивать, но сидеть на них долго нельзя. Следите за нашими новостями, чтобы не пропустить все самое главное и интересное во внутренней политике нашей страны.